Здравствуйте, уважаемые близнецы! Рада вас видеть на канале Ангел Таро Прогнозы. Меня зовут Наталья. Я предлагаю вам сегодня экспресс-расклад на тему «Что случится скоро?». Напоминаю, что расклад общего характера для каждого может проиграться абсолютно по-своему. Здесь уже все зависит от ваших жизненных условий, обстоятельств, в которых вы находитесь. Я благодарна всем вам за лайки, за ваши письма и теплые комментарии. Спасибо большое. Давайте смотреть, что у вас на пороге, что в дороге, что на пороге, простите, что стучит, что гремит, дверь открывает, на порог ступает. Это у нас расклад на основной колоде. Я буду сейчас использовать вторую дополнительную колоду, чтобы больше раскрыть для вас информации. И давайте смотреть. На порог ступает. То есть то, что свершилось, можно так сказать, вот в течение 2-3 дней произойдет. Король жезлов. То есть у вас будут какие-то связи, отношения с некой личностью такой неугомонной, очень страстной в личных и деловых отношениях. Мужчина, у которого есть цель, свои какие-то карьерные, возможно, амбиции. Очень такой решительный, волевой, интересный, импозантный. Темные часто волосы, рыжие, может быть, либо карие или зеленые глаза. Мужчина никогда не сидит без дела, умеет убеждать, вести за собой, организовать, все контролировать. Вот все держать в своих руках, влиять на кого-то, воздействовать. И вот такой человек буквально будет вам в чем-то помогать. Он может точно вам дать дельные советы, какие-то указания, и ваша задача прислушаться или, по крайней мере, послушать мнение такого человека. Это может быть любимый человек, то есть близкий кровный или по духу, а может быть даже из социальной среды кто-то. Ваш начальник, может быть коллега и так далее. Для женщин любимый мужчина. Давайте посмотрим, что вас будет связывать. Да? Все-таки приятно или не очень что-то. Давайте взглянем. Шестерка кубков, семья, то есть это все-таки, скорее всего, близкий человек, кровный. Здесь семья и дети, даже у кого-то может все-таки быть встреча с человеком из прошлого, с кем вы когда-то пересекались. То есть это может быть и знакомый для кого-то. У вас будет обмен какими-то впечатлениями, вспомните прошлое. Этот человек, вы могли с ним учиться, работать, может быть, вы любили. Но на самом деле вам не стоит идеализировать свое прошлое. Но если это прямо родной кровный, конечно, это отец семейства, возможно. И в узком кругу у вас будет ситуация каких-то знаков внимания. Ну а также, конечно, воспоминания детства, передача опыта младшему поколению. Если вы сами молоды, здесь все равно, знаете, такая идиллия у вас будет. Все будет прекрасно. Давайте теперь посмотрим. Дверь открывает что? То есть это почти свершилось, произойдет в ближайшую неделю, начиная с сегодняшнего дня. Десятка мечей. Ну вот карта говорит о каких-то потерях. Все-таки какие-то планы могут у вас нарушиться. У кого-то это связано с нездоровьем, да, что будет плохое самочувствие. У кого-то какие-то планы могут поменяться, надежды какие-то могут получить, знаете, крушение какое-то. То есть эта карта говорит о поверженности. Тогда, когда, например, поражение, да, где-то в какой-то ситуации, например, в конфликтной или в затяжных спорах вы уже устали. И так или иначе вопрос все-таки закроется, да, но вы потеряете много сил и энергии, нужно будет реабилитироваться, восстанавливаться. Это касается тех ситуаций, где вы потеряете какой-то контроль, где вы проходили трудности какие-то, испытания, которые могли затягиваться. Но вот этот кризис, он подойдет уже к завершению. Понимаете? А давайте посмотрим, с кем и с чем связано, что вы потерпели какой-то крах для себя. Да? У кого-то это в сфере личных отношений, может, потери близких. Или, например, с работой у кого-то увольнение. Да? Давайте посмотрим, с кем и с чем связано.
с некой женщиной. Знаете, это может быть официальное лицо. Если не здоровье, это медицинский работник. То есть нужно что-то здесь будет, конечно, проходить, да, проходить какой-то кризис. И для кого-то это может быть и официальное лицо, юрист, например, адвокат, потому что королева мечей часто показывает и военных, и людей и из юридической области, а также женщину показывает, которая из сферы образования конкретно. Так что здесь какие-то неприятные ситуации, да, вы будете решать, но не в одиночку. Здесь воздействие может быть какие-то повышенные требования или вам кто-то выставит условия. И вот это все не оправдает ваших надежд. Да, какая-то ситуация зловредная такая. Будьте начеку, чтобы ее смягчить. То есть вы своего рода сейчас получаете предупреждение. Я думаю, что каждый из вас может догадаться, где и как у вас может вот такое положение случиться. Давайте взглянем теперь, что гремит. То есть совсем близко, это через 2 недели. У нас троечка кубков. Смотрите, все-таки повод для радости у вас какой-то найдется. Это может быть любой повод. Это годовщина, юбилей, например, да, у кого-то свадьба, день рождения. Может быть, вы получите диплом об образовании, еще что-то, какие-то награды или совместные усилия, например, от вашей деятельности. И вы хотели вот эту вот радость и счастье разделить с вашими друзьями, единомышленниками или даже близкие, да, братья и сестры. Прекрасная карта, то есть посмотрите, жизнь налаживается, и давайте посмотрим, с кем и с чем может быть связано такое ваше состояние. С далеко идущими планами, то есть это начало дела, проекта, вы вдохновитесь, высшие силы вам точно будут помогать. Ясно одно, что может быть у вас, смотрите, сменится вот это тяжелое состояние. Если это была болезнь, то будет выздоровление. Нужно будет, конечно, восстанавливаться, помощь, поддержку вы находите, и у вас будут, конечно, планы. Карта звезда – это исполнение желаний. Пусть не сразу, но вы уже на пути именно к этому. Карта звезда всегда говорит о том, что во что вы верите, то вы и получите. То есть оставайтесь в спокойном, уверенном состоянии. Слушайте свою интуицию, потому что чутье вас точно не обманывает, как и где вам поступить. И в пределах досягаемости ваше желание, конечно же, исполнится обязательно. Давайте посмотрим. Вот видите, как в жизни бывает, да? Где-то мы терпим поражение, а где-то, наоборот, достижения какие-то, и мы радуемся с кем-то. То есть есть у нас рядом близкие, кто нас поддерживает. Стучит, то есть уже близко через месяц что произойдет. Карты часто показывают очень яркие события, вот такие как десятка, например, что-то негативное, и позитивное, как солнце, например. Посмотрите, старший аркан солнца обеспечивает успех. Это счастье, это радость, это тепло. Для кого-то это почет и награда, которые вы можете получить, если вы трудились, старались, настроились на деятельность, не ленились. Это для кого-то и творческий подъем. Вы будете полны оптимизма, у вас появится вот эта уверенность в себе, уверенность в успехе и собственной вообще позиции. Вы что-то проясните. Если это были вот негативные какие-то моменты, вы получите ясность для себя, какое-то понимание, и в целом будете ясно видеть свой дальнейший путь. Способность радоваться каждому приятному обстоятельству у вас обязательно будет. С вами будет рядом тепло, светло и прекрасно. Вы можете быть лидером, пусть неформальным, но все равно вы можете добиться всеобщего такого признания, будете в центре всеобщего притяжения за счет своей харизмы. Кто-то из вас может влияния, власти добиться, если уж говорить про работу, потому что здесь сразу карта уже показывает удачу в делах. У кого-то повышение уровня жизни, повышение по должности, даже, вот знаете, просто, вот элементарно самореализация, саморазвитие, где и что вам нравится. И на самом деле вы сможете даже с кем-то поделиться вот своей силой, энергией, довольством. То есть у вас готовность будет такая больше давать, чем брать.
Это карта вообще семьи, детей, у кого-то начало семейной жизни. Тот, кто в отношениях, здесь точно благополучие, а у кого-то рождение ребенка. Рождение ребенка, пополнение в семье, может быть даже и свадебное путешествие, если это действительно свадьба, венчание, радостное какое-то событие. В отношениях гармония, открытость. Давайте посмотрим, где и с чем это связано. Семерка пентаклей, то есть это какие-то явно результаты от вашей трудовой деятельности или от тех стараний, куда вы прикладывали все свои усилия, что вы не остановились, и вот эти бонусы, плоды и результаты, что-то вы осуществите, и будет повод для радости. Все ради себя, ради близких, ради семьи. Но а для женщин вот эти две карты показывают действительно разрешение родов, и все будет благополучно. Рождение ребенка, потому что семерка пентаклей это беременность и вот рождение. Посмотрите, как здорово. Давайте взглянем, что у вас на пороге, что произойдет скоро, то есть через 2 месяца. Карта колесо фортуны. Еще одна удачная карта. Ну, во-первых, это карта движения, карта скорости. Это может быть даже с вашим личным транспортным средством связано, какие-то дела и вопросы. У кого-то это командировка, работа вахтовым методом, либо перемены в службе, или даже перемены вообще в личной жизни, какие-то изменения. Вот этот вот аркан, да, он говорит о счастливом случае, который ваша задача не упустить. Если все будет складываться, очень с пользой для вас. Карта говорит о неком повороте, о каких-то новых возможностях. Это ситуации судьбоносные, можно так сказать. И вы в какой-то момент можете стать любимцем фортуны. Вы можете себя, конечно, повести с авантюрой, может быть, где-то рисковать, но вы будете очень способны, даже и деятельны, смело себя показывать, непредсказуемо. Но вы положитесь действительно на везение какое-то, потому что вы почувствуете, что фортуна подает вам руку помощи, да, то есть судьба вам улыбается. Если вот у кого-то отсутствовали отношения, карта может вам обещать, что все скоро наладится. Кто-то примирится, да, в отношениях, или вы, например, обретете нового кандидата на руку и сердцу, на сердце, да, то есть произойдет все само собой, и наступит вот такой удачный момент. У кого-то в работе, например, работа может либо появиться по призванию, либо вы можете занять новую какую-то должность. Ясно одно, что здесь нужно проявить, конечно, лучшие качества и ни в коем случае не упускать, ведь неизвестно, когда еще так повезет. Не исключено, что у кого-то будет выигрыш, может быть, это лотерея, или просто выиграете вы где-то в соревнованиях и в конкурсе. Так что принимайте вот эти все новые возможности для себя, для своей жизни. Давайте посмотрим, где и как вам так может повести в любви. В любви, начало новых отношений. Тот, кто в паре, вы можете сделать все, чтобы ваши отношения наполнялись, были полная чаша. Ну, вообще, в целом, карта туз кубков, она не обязательно только отношения означает. Конечно, она рассказывает о том, что будет у вас все успешно, это всплеск воодушевления, это творческий какой-то порыв в своей деятельности, где вы можете добиться роста, процветания, признания, удовлетворения от работы. И, конечно же, это тоже приносит какие-то прибыли, какие-то ваши дела и проекты. Давайте посмотрим теперь на пороге, что произойдет через 3 месяца, то есть это ваше будущее. Старший аркан башня. Ну, смотрите, башня, да, здесь я могу трактовать ее по-разному. В любом случае, как бы что у вас ни происходило, все-таки это хаос, это разрушение, это внезапность, причем это извне придет. Где-то, может быть, вы и сами руку приложите, но в каком плане? Например, если вы примерно для себя планируете переезд, ремонт, все, что связано со стройкой, с какими-то переделками, перестановками, может быть, генеральная уборка, что вы хотите все вычистить, не только в своем пространстве, даже чистку для своего организма устроить, да, почистить свое биополе и ауру, то есть энергетически. Также это связано, может быть, с вашими мыслями,
где ваши вот эти вот структуры, в которых вы находились, что-то строили, на них вы опирались, вам стало тесно в какой-то момент, и вот через 3 месяца вы будете вот это все разрушать. Все свои утверждения, которые связаны с вашими какими-то установками по поводу работы, отношений, финансов и так далее. Вы будете ломать вот эти все концепции, потому что башня — это некая концепция, вот, на которой вы опирались, выстраивали что-то, и у вас произойдет разрушение. Во-первых, это извне какие-то обстоятельства могут оказать давление, да, и все, что вы строили годами, оно может вот так вот в поползновении оказаться в катастрофической ситуации, потому что эта карта может нести какие-то, знаете, большие, малые потери материального или душевного свойства. Может быть, это даже какие-то, знаете, природные катаклизмы, не исключено. Вы сами понимаете, что люди бывают, оказываются в разных условиях. Но у этой карты разная степень. Вот в чем суть. И когда пройдет время, вы поймете, что вы в итоге избавились от какого-то балласта. Вот элементарно, например, если вы действительно в сфере вот этого строительства, то эта карта благоволит. Если вы программист в сфере IT, это тоже хорошо. Но будьте осторожны. Предупреждение для всех вас, конечно, это будет не лишним. Будьте осторожны с электричеством, с дымом, с пожаром, с огнем, с высотой. Также остерегайтесь каких-то скандальных, агрессивных людей. Сами себя не ведите, не раздражайтесь. Вот что бы ни произошло, постарайтесь, несмотря ни на что, набраться выдержки, терпения и принять в связи с обстоятельствами спокойно какое-то уравновешенное решение. Это очень важно. Ну и соблюдайте технику безопасности. Давайте посмотрим, где и с чем у вас может произойти вот такое внезапное изменение в ваших планах. По поводу финансов в большей степени здесь касается то, что вам будет тяжело как-то вот приноровиться к сменяющимся обстоятельствам в сфере материального, потому что расходы будут несовместимы с доходами. И ваша задача уже прекратить перерасход, потому что в какой-то момент вы захотите 2 покупки осуществить, какие-то не дешевые, да, но очень важные и ценные для вас. Либо перерасход финансовый будет. Кстати, вот башня может указывать, что могут просто из строя выйти какие-то бытовые приборы или по работе какие-то оборудования, агрегаты и так далее, поломка. А на это нужны деньги, на ремонт, на замену, например, да, какой-то аппаратуры. И здесь, видите, вот материальная сфера ваша заденется. Ну и пришло время посмотреть для вас совет на сегодня, что вам делать. 2 кубков. Объединяйтесь. Либо это в личных отношениях, любите, идите на контакты, или делайте то, чтобы ваши отношения расцветали, чтобы у вас было больше поддержки, больше помощи, взаимопонимания на самых выгодных условиях. Либо эта карта может говорить, также выстраивайте хорошие плодотворные союзы, все, что касается ваших дел, бизнеса, предпринимательства или работы. Выстраивайте хорошие контакты с коллегами, с работодателями. Для кого-то пришло время наконец-то уже подписать договор-контракт и начать новую какую-то работу. То есть ясно одно, что здесь нужно идти навстречу кому-то и уметь согласовывать, уметь договариваться о чем-то. Вот такой конструктивный совет для вас, дорогие мои. На этом я завершаю. Пишите мне, пожалуйста, как для вас резонирует информация. Желаю всех благ.